Мне надо одеваться шапкой с мяги, чтобы получать максимум кайф. My Nick, man. Дай ему шапку, пожалуйста. Give me my company, my шапка, give me my шапка. Нихуя себе. Йо-йо-йо, приветулки, приветулочки, как делишки, у меня все чики-пики дела. Ты же знаешь, а? Чиз! Да. У меня чики-пики. У меня все чики-пики дела. Ты же знаешь. Добро пожаловать на мой канал, The Flygerian Vlogs. Если вы еще не подписаны, нажимайте subscribe. Вниз, спасибо, man. Сегодня у нас есть горячая песню. Песню называется Jam Miyagi featuring Tumani. Yo, вы же знаете, когда я смотрю на канал Ajime, когда я гляну на у них канал и видел, что там есть новые песни, я не могу потерпеть его слышать, понимаешь? Вот поэтому я сразу хочу сделать реакцию на этот песню. Этот песню только что вышел сегодня. Песня вышел сегодня. Новый песню, ты понимаешь? Здесь даже есть меньше 100 тысяч просмотров. Вот как новый, вы понимаете меня? Вы же знаете, что Ajime, у них канал, когда песня вышел, через несколько часов уже будет 1 миллион просмотров, man. Вот поэтому я очень-очень рад, что я буду эту песню послушать. Мы будем посмотреть и послушать эту песню. Если эта песня горячая, если это классно, если супа-дупа, манник, man. Не буду тратить ваше время, мы будем сразу погнали на эту песню. Jam Miyagi featuring Tumani. Yo! Woo. Let's go, man. Cheers. Bruh. Yeah, man. Подожди, манеку, man. Вот. Я не знаю. У них песни вообще, песни только что начала, но я уже сразу знаю, что это ганджа музыка, это джамайкан музыка, это регги музыка. Где моя шапка из Мияги? Мне надо одеваться шапка из Мияги, чтобы получать максимум кайф. My Nick, man. Дай мою шапку, пожалуйста. Give me my company, my shop, give me my shop. Нихуя себе. Woo! Вот! Мой шапка из Мияги красный. Это называется кровный Мияги, man. Погнали, man. Погнали. Кровный Мияги. Чудово. Я не слышал песни до конца, но вообще, я уже знаю, что эта песня это it. It, man, Nick. Горячий, man. Wow, that Jamaican flow, man. That Jamaican flow was on point. Чётко, man, Nick. Погнали, man, погнали. The chorus, was that the chorus? Oh,
я не знаю, что они там, что он сказал, например, напиши на комментарии, потому что, но этот vibes, whew, super, duper, on the prep, man. Я не знаю, что он говорит, но вообще, такое, у меня такое ощущение, вообще, это типа как, я что, я думаю, что я в Джамайке сейчас, man, я в, как называется этот город, где Боб Марли приехал? Trench Town, man, nigga. Я в Trench Town. Сейчас я в Trench fucking Town, man. Курил большой с Мияги и Боб Марли. On the background, man, nigga, бля. Погнали, сука. Jeez. This is what you call music, man, nigga. Красавчик, сука, блядь. Туманио, он красавчик вообще. Я не знаю, Туманио есть такой, он, у него есть талант, большой талант, понимаешь? Как когда он начинает эту песню, я думаю, что вообще, кто это? Это Туманио или брат из Ямайки вообще? Его голос, его ритм, это точно. Русско-Джамайка, man, Nick, man. Я сейчас думаю, что в Джамайке там есть город, где люди говорят по-русски сейчас, потому что как он спел сейчас, никто еще может так. Туманио is on point. Его... сука, блядь. Супа-дупа. Я уважаю тебя, Туманио. Ты убил этот трек. Я еще не слышал половина твоего куплета, но у меня уже такое ощущение, что я с ума буду скажу, сука. Понимаешь? Туманио, man. Четко. Красиво. Красивый, сука, блядь. Что надо еще? Посиди дома, послушай песню из Ашиме Рекорд, где есть Туманио и Мияги. Где еще можно такое? Подписаться на канал. Let's go, man, Nick. Tumani fucking yo! Убей меня. Это не слова, но ты уже получаешь такой кайф, ты понимаешь? Песни, song is all about vibes, man. Я получу the right vibes on this song right now. Я получу хорошие vibes. Дигидигидигидибонга, yeah, man, сука. Погнали, давай еще раз этот момент, где он говорит «Дигри-дигри-бонга», давай еще раз. «Дигри-дигри-бонга», «Дигри-дигри-бонга», очень интересно, что они говорили в припев. Ты знаешь, у меня англо-уша. Я слышаю legalize it, но я знаю, что это неправильно, но у меня англо-уша. Напиши на комментарии, я не могу найти здесь лирика, чтобы почитать, понимаешь, но
Вообще, мне очень интересно. Напиши на комментарии. Быстро, манеко, man. Legalize it, man. Legalize что? Ты же знаешь, man. Мне надо рассказать. Ты шаришь? Let's go, man. Legalize it. Да, слышали? Сука, блядь, вот. Воу, guys, вот этот песни вообще классно, дупа, супер. Хочу плакать, сука, блядь. Хорошую музыку. This song has the right vibes, has the right feelings, man. I'm feeling some kind of way right now, man. I'm feeling some kind of way. Ты понимаешь? Этот песни вообще. О, четко. Четко. Это новый сезон для Jimé, man, Nick, man. I'm the panda, я жду твоего альбом. Я уже так долго ждал. Too many yo, super. Miyagi, dupa. I'm the panda, я жду. Oh my God, вот. Мне очень-очень нравится этот песню. Это pure, core, hardcore, Jamaican music that we've just listened to, man. It has the right vibes, the right feelings. To piece in as vice a jam. Jam, man. Jam. Мне очень нравится этот песню. Вот, этот песню, это первый раз я этот песню слышал, но я буду играть этот песню сегодня целый день, чтобы... Понимаешь, этот кайф, это бесплатный кайф. Бесплатный кайф. Получает. Окей, guys. Вот моя реакция на этот песню. Этот песню классно, дупа, как всегда, from Jimé. Вы что, я не понимаю. Jimé, вы что, вы ведьми? Вы ведьми, что ли? Ведьма. Типа, я не знаю, как вы каждый раз eat. Каждый раз супа. Каждый раз хорошую бит. Я читал там, что этот бит продюсер, это Касо, супа, классно. Мне нравится, как ты, твоя продакшн. Ты всегда, я думаю, что Jimé без Касо. Это будет так сложно, ты понимаешь? Потому что, если Касо он продюсер, вот, это он делает этот бит. Понимаешь? Это он сделал этот бит и... I don't know, but... Касо, супа, дупа, классно. Miyagi, как всегда, его... Miyagi, он инструмент, мы же знаем. Его голос, это как инструмент. Miyagi is a vibe on his own, man. Tumanillo, он раньше бит так, но сейчас он... Tumanillo took the bars up. Когда я слышу, когда Tumanillo сделал фит... Si Miyagi или on the panda, ты... У меня есть что я хочу слышать от его. Но всегда я получу, что я хочу слышать. Потому что он просто красавчик. Он просто красавчик. Короче, друзья, спасибо большое за просмотр. Кто еще не подписан, нажимайте subscribe внизу. Если раз, я люблю Jeren Vlogs. А ты знаешь что? Сейчас я вам расскажу. Ты знаешь что? Я люблю тебя. Пока. Давай. Я подарю тебе ганджа. Ганджа. I'm feeling high. Я подарю тебе любовь.